Слишком много тяжелой еды. А -а -а. Давайте что-нибудь легчай. После... Тяжелее еще мясные, рыбные. Очень много всего. Надо себя полюбить и приготовить себе что-то детокс. Сегодня легчайший рецепт. Паста шпарю-жарварю. Надо брать величайшие травы. Вместе с величайшей пастой. Что нужно для величайшей паста шпарю уже Чтобы очистить организм, вообще, чтобы быть здоровы, нужно есть особенно много зеленого. Берете все, что есть зеленого у вас дома. Если у вас кошка зеленая, тоже туда. Как, например, брокколи. Немножко шпинаты, почему нет. Кладите сюда, шпинаты. Прямо целые. Цикория. Она не зеленая, конечно, но она с горечью, с горчинком. Вот эта горчинка очень как раз помогает тебе процессу. Вы помолодеете на 10 лет после цикови. Порежем. Брокколу. Брокколу можно вот на 4 части, если маленькие такие. Уже чувствую, что уже легче. Сюда вами литр воды и включаем по полной программы нужно делать так чтобы был такой бульончик а пока бульончик готовится берем другие ингредиенты нашего острый перец чесночного и немножко анчоусы анчоусы это э, вообще традиционный ингредиент в итальянской кухне, северо-французской кухне. И э, это единственная рыба, э, которая не считается рыба. Это примерно как соль, это как э, усилитель вкуса. Лучшая рыба это колбаса лучше приправа – это рыба. Вот это все. А пока будем варится, у вас появится куча времени, чтобы нажимать на эту величайшую кнопку и подписаться на лучший канал YouTube вообще в истории человечества и вообще в истории YouTube. А если вы уже подписаны, колокольчик здесь. Напишите, здесь колокольчик, вы получите сразу все новости даже прежде, чем я. Если у вас какие-то есть вопросы про какие-то блюда, не знаю, хотите знать, как готовить это как это что другой напишите в комментариях напишите. Ой, мы приготовим все это вместе немножко посолить чеснок мы его давим О, вот так порежем Вот остренького если вам нравится остренького тогда побольше если вам не нравится остренько тогда можете вообще без остренького добавляем сюда же паста. Главное, чтобы паста была паста корда, то есть не длинная паста, не спагерон, не спагерончелли, а даже главное, чтобы была маленькая. Тенни, да? вот. Мы сегодня используем вот эти, которые называются капеллетти, но вы можете использовать любое. Добавляем прямо сюда. Еще, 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 еще. И сварим вместе. Самое главное, в это блюдо выловить момент, когда паста почти готова, почти аль не вареная и, и не сырая, а, а, промежуточная. Подумайте об этом промежуток и убавьте пару минут. Потом мы его доделаем в сковородке с другими ингредиентами. Вот. И в конце процесса паста должна быть идеальна. Вот это мастерство вот это сложности в приготовлении пасты, потому что итальянская кухня очень сосредоточена на тайминге, каждая секунда важна. Именно поэтому каждый готовит как хочет. Я уже чувствую детоксикацию. Как видите, остался еще чуть-чуть водички, паста почти альденты так что сейчас быстренько его снимаем оставляем, никуда не идем. Ставим сюда сковородка, оливковое масло. Побольше оливковое масло очень полезно. А когда оливковое масло уже горячее, берем немножко анчоус. Мы их растворим в масле. Туда добавляем чеснок и перец. А когда чеснок золотистого цвета, добавляем в нашу пасту. О -о -о. Наша цель – это получить очень вкусно, чтобы овощи и вообще все эти травки были не переварены, а наоборот такой слегчающим вкус чуть-чуть. Но с другой стороны, чтобы уже передали все вещества в бульоне. Вот. И чтобы было чуть-чуть жидкий. Это не суп, это не паста шута. Внутри сковородки паста доваривается уже. Когда появляется уже вот такое кремное состояние, мы готовы туда добавлять последний ингредиент. Пармиджано. Пармиджано натерто в крупный. Берем тарелку и начнем есть мощнейшая порция. Попробуем. Вдруг у вас нет пармиджану или вам не нравится пармиджану, тогда вы можете его делать дома. Возьмите оливковое масло и туда обжарите немножко чеснока, петрушку и панировочный сухари обжарить до золотистого света, а потом можно посыпать ее сверху. Если нет анчоусы, используйте сало. А если нет трав, вообще можно использовать любой, любой овощи, которые есть у вас дома.